А это город Набережные Челны. Время, друзья, 5:30, и поэтому мы вот прикуриваем в челнинских пробочках. Люди с работы едут, как раз те, кто до 5 работают. Вот мы попали в это время. Ну, я думаю, сейчас в 6, в начале 7 тут еще хуже. Едем. Еще хуже будет, но пока как-то так. Тут еще, он как всегда, ничего не меняется. Все, короче, легковые по правой полосе, по обочине едут, там такие уже эти канавы, все вот так прыгают. А, это они, извиняюсь, они объезжают. Но сейчас вот все равно увидим, то, что там дальше будет твориться. Это тут просто... притер. Ну да, там вот как раз такого же фура и притерла. Я пытался по правой стороне объехать его, и в итоге не повезло, не фартануло. Сейчас вот тут прям перед кольцом, вон они пошли, там вообще там такие ямы уже, они там бедные прыгают. Но все равно жизнь ничему не учит, пытаются это кольцо объехать, чтобы не стоять со всеми. Так, в Уфе, друзья, валил снег, да, здесь +4, а в Уфе прям как аномальная зона была. Урал проехал вообще сухо, все классно было. В Уфу только на объездную заехал, повалил снег. И вот уже ближе к границе он только перестал. А так валил прям вообще не слабый. Да, тут вечерний движняк, как муравьи. Капец. Так, мне бы в правый ряд перестроиться, то я автобус обгонял. Теперь хрен перестроишься туда. Там такие движения. Так, хотел заехать в Бахор покушать, но понял, что не особо есть хочу. И, в принципе, компании нет той, с которой бы можно было бы сходить туда. Ну да ладно. Так, ну, раз уж мы вот уже проезжаем базу компании Лидер Транс, пользуясь случаем, передаю всем привет. Ну, почти всем там, кроме ручных, так как говорится. А так, всем остальным большой-большой привет. Очень много друзей, товарищей осталось, с которыми мы постоянно общаемся. И не только. Поэтому всем огромный привет. Вот как раз базу проезжаем. Движемся дальше. Так, до Казани, я не помню, что-то там 200 с чем-то, по-моему, или может чуть побольше. Я уже за почти 8 месяцев, сколько я по этим дорогам не ездил, уже позабывал все к чертям. Так, можно было бы по старой памяти остановиться здесь в магазин. Но у меня в холодильнике все есть, поэтому, в принципе, не будем. Вон фур сколько стоит. Коллеги за продуктами. Затариваются. Оп. Тормозим. Блин, у меня там в ящике бутылка такая, знаете, стеклянная, с гранатовым соком катается. Вот она до этого лежала крышкой как бы в сиденье и не каталась. Ну как, каталась, но не так. А сейчас, видимо, развернулась. И теперь постоянно при торможении, при разгоне начинает биться, кататься там по этому ящику. Надо будет сейчас где-то тормознуться. И переложить все. Так, друзья, я между Челнами и Казанью. Я вот не знаю, будет вам слышен звук
гул в кабине, ветер, капец вообще, вот за Челны заехал, тут такой ветрина, это жесть. Ну и сейчас хоть дождь прекратился, до этого еще дождь такой не слабенький шел, ну ветер, капец, блин. Педаль вот бросаешь, машина аж прям, ну чувствуется, как она тормозит сразу. Всем доброе утро, друзья. Так, у меня следующий день. Остановили меня товарищи транспортники. Спросили, как мое самочувствие. Спросили, где я ночевал. И отпустили. Так, мы... Да, поворот на Дзержинск был только что. Время уже 9:30 утра. Ничего вчера не снимал. В принципе, что там... Вчера ужасная погода была, почти весь вечер лил такой дождик не хиленький. И темно, что снимать уже было. Ехал до стоянки, домчался. Поспал и рано-рано утром выехал. И вот мчимся дальше. Заехал я на стояночку Русь. Хорошая стоянка такая, нормальная. Магазин, автомагазин, все как бы есть. Все круто, все рядом. Единственное, грязная, конечно, грязная. Она прям очень большие лужи, все это течет. Так. Уважаемые водители, Да иди ты нахуй. напротив кафе «Русь». Работаем без выходных круглосуточно. Добро пожаловать. Вот, да, о чем это я? Ямы, да, ямы и грязь, конечно. А так вообще классная стояночка. Поели, как бы уже и завтрак, и обед все сразу сделал. Время 11:30. Едем дальше. Надо будет заехать куда-то в магазин, немножко подкупить. Хотя, в принципе, даже не знаю, у меня там, в принципе, все есть, как бы. И имеет ли смысл покупать, потому что вроде бы с Питера мы поедем в сторону дома. Ну, будем посмотреть, в общем. Ну, все, друзья, мы пока приехали. Объездная Владимира. Стояк тут такой неплохой. Тут вон все красное, там дальше желтое и так далее. Короче, неплохо, так неплохо. Да уж. Ремонты. Как раз тут он сужение из двух полос в одну. И все так неплохо так стоит. Ну что, постоим. Так, тормознулся я. Поселок, деревня, что тут, Петушки. С таким забавным названием. В магазин сходил, продуктов подкупил. Купил пищу богов. И идем через пешеходный переход к машине. И едем дальше. Да уж, пешеходный, конечно. Тут такое ощущение, будто каждый вечер, знаете, как это, город осыпает, просыпается мафия. Все разрисовано, все, мусор валяется. Прям московское гетто. Замкадное, типичное. Жесть вообще. Выехали мы, друзья, на М10. Объехали всю Москву. И у меня сюрприз. Джеки Чан засветился. Но это он засветился из-за мочевины, друзья. Мочевина у меня все там уже на донышке. Вот. Еду сейчас, через буквально 15 километров будет скорость.
Там заеду, зальюсь. Конечно, да, блин, у нас проблема с этой мочевиной. Мало где она есть. И, блин, сожрала она вообще капец эту ее, ну, я только вчера залил эту 20-ку, охренеть. Уже все. Мощность упала. Ну так как бы едет, там все 80 разгоняется, но очень, так знаете, плохо так, такое прям чувствуется то, что не хватает ей мощности. Где-то на светофорах, в горочку. Так-то по равнине нормально едет, но тут и сейчас уже будет стояночка, туда зарулим. Пиздец, друзья, дотянул я до стоянки, до скорости, а заправщика мочевины уже нет. Женщина ушла домой и капец, до утра типа. Блин, вообще это печально. Прям очень печально. Фух. Что делать, блин? Канистры заливать, ехать. Да уж, блин, вот это попадос. Все, друзья, я на выгрузке. Я здесь уже 2 часа, вот меня только что поставили на выгрузку. Начали вытаскивать металл. Вот, время 11:30. Ждем, когда вытащат все. И поедем на погрузку. Но поедем мы не на ту погрузку, на которую нам сначала там собирались сдать. Собирались мы ехать в сторону шахт. Вот, та заявка слетела, к сожалению. И поедем мы в Екатеринбург опять. Вот. Ну да ничего, как бы. Я, правда, немножко уже поднастроился, то, что, ну, в сторону дома поеду. Там по машине надо вопросы решить, там свои вопросы решить, документы сдать, все. Ну, говорят, поработай пока, поедем, поработаем. Я уже, правда, зарос весь уже, как этот, в парикмахерскую, все никак не, ну, хотел заехать в этот, в Сергеевский трактир, в этот, но в итоге что-то не мимо проехал, так и не заехал. Надо уже постричься, уже зарос, капец. Сколько я уже, 3 недели, да, завтра 3 недели будет, как я выехал в командировку. Вот, ладно, друзья, включусь уже попозже, что там, как выгрузятся, не знаю, сегодня загружусь, не знаю, как получится. Все, друзья, у меня уже вечер, 5:30, я загрузился, целый прицеп мне там под крышу туалетной бумагой загрузили, там уже и навалом кидали. Выезжаю до какой-нибудь стоянки, буду ночевать, а завтра утром поеду. Двигаюсь тут вот перед за самосваликом. Блин, у него ступица правая, там где вот спарка, разваливается нахрен. Все колеса вот так. Звук металла прям такой. Я ему, ну, как бы по рации попытался покричать. Дальним моргнул, он аварийку включил. И как бы, ну, он, видимо, да, знает то, что там у него проблемы. Ну, груженый едет. Да, ну, надеюсь, он доедет. Ну, там, не знаю, будет видно или нет, но там все печально. Там периодически сыпется что-то из-под колес, из-под его... Не, ни хрена не видно, темно. Ну, там вот эти, они 8-кой крутятся. Звук такой прям металла, ни хреновый, блин. Так что до стоянки и отдыхать, спать. Все, пора выезжать. Мы проснулись. Время 4:52. В 4 часа был заведен будильник. Пока позавтракал. Теперь можно выезжать. Обдув включен, поэтому извиняюсь за шум. Все за ночь запотевает. Потом по лобовому эти ручьи. Мне главное вот сейчас из Питера выскочить, потому что я вчера, ну, я показывал, да, и вчера я уже когда стал на эту стояночку, в Яндекс зашел, там, блин, весь вот этот скат, все красное стояло. Думаю, не-не-не,
А сейчас 5 утра, время самое то. Пока люди еще не проснулись, на работу не поехали. Там еще и от самого Питера вот по М10 ремонтные дороги как раз перед поворотом на Красный Бор. Туда вот. Там тоже ремонты, блин. Все печально. Так, ну надеюсь, что там по верхней дороге погода нормальная. Нет этих заснеженных всего прочего, а то мы легенькие. Там, я думаю, если тонн 10 есть, то хорошо. Там что-то на седле в районе 5,3, по-моему, на седле давит. Давайте посмотрим. 5,6. Ну, сейчас, правда, баки зальем полные. Ну, максимум 6 тонн там будет. А на прицепе он по 3,7 на каждой оси. Поэтому легенькие помчимся. Так, друзья, пользуясь случаем, еду мимо Волочка. Тормознулся опять купить пиццы себе. Не знаю, вот люблю я эту Додо пицца. Это, блин, одна из самых таких пиц, которые вот мне прям больше всего нравится. И поэтому вот она тут, благо, возле дороги, вон она находится. И тут как бы парковка довольно-таки большая. Всегда есть место, где тормознуться и купить, сходить. Так, рацию выключаем. Сходим, купим. Наверное, перекусим, да поедем дальше. Так, следующая остановка у нас будет уже на скорости. Мочевину надо обязательно залить. И можно ехать дальше. У меня уже вечер, друзья. Время 5 часов вечера без 3 минут. Выехал я на Ярославское шоссе. Объехал Москву по 108. И учусь в сторону Ярика. До Ярика тут что-то в районе километров 170. Вот там еще, в принципе, немножко проехать. Ну, главное, Так, это примерно... ну нормально. Уже как раз, я думаю, подразъедутся машины, кто в 6 с работы. Да, по-любому, если уже 5, да, пока я доеду, это уже часов 7 будет, а то и позже. Нормально. На стоянку и спать завтра. Что-то ничего не снимал вообще, ну, тупо ничего не происходит. Еду. Ну, в принципе, это и хорошо, что ничего не происходит. Вот. Погода мерзопакостная, просто вот уже практически вторые сутки вот такая погода. Тепло, да, не спорю. Плюс 11, днем там плюс 13. Ну, вот такая, блин, морось. Не прикольная ни хрена. Да, конечно, через Вологду повеселее, мне побольше понравилось ездить, чем здесь через Москву. Но да, там проблема с заправками и большая проблема с мочевиной. Когда ее нету, там негде потом, блин, заправиться совсем будет. Всем доброе утро. Так, у меня следующий день. Прогреваю машину и жду, когда лобовое стекло обдуется. И будем выезжать на часах 4:44. Ветер, друзья, ужаснейший. Просто еще вчера с вечера я ехал. Он у меня боковой был. Прям очень сильный. Знаете, вот такой мелкий-мелкий дождик, когда проезжаешь мимо столбов освещения. Прям видно, как ветер. Прям вот эти вот, весь этот дождь в бок сметает к чертям. И вот встал на стоянку, здесь машины стояли, я немножко за них спрятался. Но мне это не помогало, если честно. Машину калашматило так, что капец, блин. Давно я такого ветра не видел. Крайний раз в Грузии, когда мы в Тбилиси стояли на объездной,
накопителя. Вот там такая же беда была. Но я не думал, что я здесь такой ветер встречу. Он прям жесткими такими порывами. Но он по луже можно увидеть. Видите, вон лужа, как всю воду там колошматит. Поэтому капец вообще. Но в принципе он сегодня нам, по идее, мы сейчас будем туда уезжать, он нам будет попутный, поэтому я думаю неплохо. Главное, чтобы не встречный и не боковой, а то одно дело, когда ты с 20-ка едешь, а второе дело, когда ты немного легенький. Ладно, ждем, когда лобовое обсохнет и выезжаем. Наконец-то, друзья, хоть какой-то просвет в погоде, хоть облака не такие прям, ну, как бы темноватые, да, ну, хоть не такие серые, как до этого были вчера весь день и сегодня ближе к утру. Хоть какой-то просвет, он там даже вообще, он зеркало видно, в некоторых местах облаков нету. Короче, что там передают, в районе Иваново какой-то там шторм был. Ну вот про вот этот ветер я и говорил. Там что-то ужасное творилось. Деревья ломало, столбы валяло. Но здесь уже поспокойнее. Вот еду нормально. Чувствуется чуть-чуть ветерок, но не то, что творилось вчера вечером и сегодня утром. Ну и всю ночь. Я сегодня утром пошел машину обходить, и я, ну реально, я прям с трудом из кабины вышел, потому что ветер как раз дул оттуда, ну я показывал, да, утром. И дверь закрывает обратно, и капец, блин, не могу выйти. Кое-как выбрался, обошел машину и давай быстрее в кабину возвращаться. Да, задувало неплохо так. Так, блин, вот по дороге, тем рейсом ехал по семерке. Честно, вот душу как бы отвел той дорогой, то что, ну, как бы давно там не ездил, все. Что хотел, практически все сделал, кроме лобового стекла. Урал перескочил, все. Но пока больше туда не хочется. Вот реально, вот эта дорога классная. Едешь, машин мало. В принципе, покрытие хорошее. Там, ну, на семерке, то там прилипнешь, там остановишься, там деревни, города эти постоянно, ё-моё, блин, что-то я, да. Ну, то там времени было неплохо так потеряно тем рейсом. Поэтому все-таки для себя понял то, что проще по вот таким ехать. Ну, не знаю, как она будет чиститься там, когда снег выпадет, какое здесь движение будет, потому что я зимой здесь, по-моему, не ездил. Да, зимой я здесь не ездил. Посмотрим, как здесь все будет. Это оперативно, не оперативно после выпада осадков. Будет видно. Но пока, да, пока здесь, конечно, поприятнее ездить. Есть там свои нюансы, конечно, такие как в Кирове, за Кировом, точнее, участок дороги очень плохой. Ну, не прям очень, ну плохой, да, плохой. Едешь постоянно 60-50, вся машина вот так, подвеска играет, блин. Ну, а так, в общем и целом, неплохо. Так, на улице +6. Такие деревни, блин, заброшенные уже, прям аж черными домами. Знаете, вот это деревянные дома, которые уже прям аж чернючие. Очень часто встречаются там не полуразваленные, а уже почти все разваленные дома. Конечно, вот эти заброшенные деревни крипово так выглядят. А раньше бурлила жизнь. Колхозы, деревни, да, и так далее.
Друзья, где вот еще можно такое увидеть? Вот просто этот мост раздроченный просто в хлам. Дороги нету, ямы по колено. Они трактор пускают, чтобы он, короче, асфальт чистил. Смотрите, с щеткой едет, чистит асфальт. Сука. Ой, блин. Тут этот мост уже сносить надо, по-моему. Они его чистят. Ехать невозможно вообще по нему. Да уж. Видел, конечно, но такого. Ой, еще и ковш опустил. А ковшом что чистит? Всем добрейшего утра, друзья. Что-то на стоянке меня там заставили, короче, пришлось задом выезжать. Коллеги понабили за ночь. Он на КамАЗике отъехал я задом. Так, что у нас снег? Ну, немного выпал, немного совсем. Я вчера ехал, он уже начинал присыпать. Так, надо рацию включить. Присыпал. И что-то я такой утром проснулся и думаю, блин, хорошо, что я, в принципе, поспал хорошенько, потому что, ну, уже подраскидали его с дороги. То есть, когда рано утром просыпаешься, вот как я обычно в 4 там утра, это тоже не есть хорошо. За ночь снега нападет. Вот. Ты утром рано выезжаешь, и ты первый как по этой, как по целине едешь, блин. Тем более с моим сейчас весом и с моим опытом, в принципе. Вот. А так я сколько время? 8:52 местного. Ну, я 8 проснулся, позавтракал, и вот коллег не хотел будить, потому что, понимаю, все уставшие, хоть и понабились, но думаю, не буду, пока позавтракаю. Но смотрю, сзади КамАЗик выезжает, думаю, о, значит, мы и будить никого не нужно будет, аккуратненько выскочим. Так, нам до места 360, я еще сейчас буду выяснять, где у меня выгрузка, потому что ничего нету, ни номера телефона, адрес, просто улица написана и все, никаких этих. Вот. Трасса Пермь. Вот, и будем... Ну, это, в принципе, я бы им позвонил уже, но так как номера телефона нету, это придется все делать через логиста, а логист только на работу придет через полтора часа, ну, через час, грубо говоря. Будем через него узнавать номера телефончиков. Так, -2. Будем ехать аккуратненько. Я что в тот раз ехал в Екатеринбург, прям вот Пермь, Екатеринбург, такие уже погода примерно такая же начиналась, что сейчас. Там ехал +3, +4, +6 было, снега не было, чисто 2 суток дождь. А здесь видите, как все уже зима начала преобладать. Ох ты, ё-моё, вот эти стыки мостов, как я, сука, их ненавижу. Почему их не делают нормально? Не знаю, в той же Турции я ни разу, ни одного моста не помню, чтобы вот такой был. Все нормальные, плавные, съезды, заезды, все. У нас же, сука, ступеньки такие делают, что ты летаешь, и с сиденья не приподнимаешься аж. Так, друзья, продолжаем мы путь. Тут нас... Ох, елки-палки. Что-то смотрю, какой-то... Бля, и вообще мост вырвало задний. Охренеть, четырка. Ё-моё. Дай бог всем здоровья. Надеюсь, что все живы. Ну, там вроде бы особо как бы
часть, там где люди сидят, не пострадала, но аж мост вырвало. Охренеть. Заметает нас, заметает. Минус 5. Снег прям активно хреначит. Едем не спеша. 75, 78, вот так. В некоторые подъемы подскальзываемся. Тем более с таким весом, как у меня. Легенький. Так, что тут у нас? КамАЗик стал. Надо обдув включить. Ну, вроде посыпают, КДМки ездят, но КДМки ездят чисто вот именно сыпят. Они с дороги не убирают. Ну, в принципе, тут и убирать мало что нужно. В принципе, такового снега не так много. Но хотя бы сыпят, это уже хорошо. А то обычно, знаете ж, когда это ноябрь-декабрь месяц, снег выпал настолько неожиданно, что коммунальщики не были готовы к этому. Ну, это был сарказм, как понимаете. Да, вот мне прям интересно, как так получилось, что аж вся задняя подвеска, все лежит отдельно. Хотя как таковых повреждений, ну, не особо. Я понимаю, если бы там был бы какой-нибудь бордюр или что-то, и можно было понять, что он через бордюр прыгнул и оторвал все это, но ничего такого не было там рядом даже. Так, мы с вами уже в Екатеринбурге. Здесь тоже немного транспортного коллапса. Все красненькое. Навигатор показывает, что мы будем ехать 12 километров полчаса. Так, я в принципе в этом же районе в прошлый раз выгружался, потому что запомнил, что он там справа метро было. И вот эта забавная ладовская парковка многоуровневая. Сейчас будем ехать и увидите сквозь деревья, пока плохо видно. Вот там как автомобильный лифт, и машины по мере нужды их вниз опускают, а так стоят сверху. Вон они, машины стоят с левой стороны. Раз, два, три, четыре, пять, шесть уровней. Так, ну ладно, поехали. Будем добираться. Надеюсь, что нас сегодня выгрузят. Потому что они принимают автомобили до 3 часов дня по местному. А время местного у нас без 10 2. Я им сказал, говорю, если я минут 15-23 приеду, поставите? Они говорят, да, поставим на выгрузку. Ну вот, надеюсь, что никаких происшествий не будет, что мы нормально доедем и будем выгружаться. Я на выгрузке. Короче, сегодня меня не будут выгружать. Хоть я им звонил, спрашивал, да, как сказали, до 3 приедете, мы вас выгрузим. В итоге, ну я вот здесь уже минут 15 нахожусь, как бы, минут 10 примерно. Ну, в общем, успел, все нормально, за полчаса приехал. Но в итоге сказали, что фура вот передо мной, и ее сегодня будут выгружать, меня завтра только. И чё? Ну, места нету ни хрена где стать, все забито, все за этот. Сейчас коллегу выгрузят. Вот этот коллега уедет на выгрузку, наверное, туда станет. Вот. А я сюда стану на его место и буду ночевать здесь. А завтра уже буду выгружаться. Теперь главное... Ну, я там как бы место для проезда есть. С правой стороны. Объедут. Вот. А, это выгрузят эту фуру.
А этого сейчас, да, вот это выгружать будут. Поэтому, в принципе, норм. Сейчас отъедут, места освободятся. Да, в принципе, и газелька, может, там она с поддонами приехала. Поддоны сейчас, может, выгрузят. Я, в принципе, на его здесь место стану тоже вот так вот вдоль стеночки. Нормально будет.